Так, всім привіт, хто буде нас бачити. Цей ефір черговий. Ну ні, це не ефір, це інтерв'ю. Інтерв'ю, яке ми вирішили провести в такій невимушеній дружній атмосфері, абсолютно приватній. І це, це інтерв'ю ми проводимо для групи, яка поєднала собі дівчат з проблемою народження. Дівчат які з тих чи інших причин, попри все, попри всі зусилля не можуть стати мамами. І ми зібрали таких дівчат в цю групу, але згодом там будуть згодом, наша пропозиція буде розповсюджуватися на всіх дівчат, хто в принципі планує вагітність. Бо всі зараз розуміють наскільки стресові часи ми живемо, і для того, щоб виростити. Здорову дитину, фізично здорову, психологічно здорову і емоційно треба до цього періоду важливого періоду підготуватися і підготуватися саме таким чином, як так як себе оздоровити повністю психологічно, і фізично, і ментально. І от сьогодні ми зустрічаємося з Вірою Георгієвою. Віра це гоміопат з дуже великим стажем. Я була в шоці, коли дізналася. Що в тебе Вір, більше 15 років стажу да, гомеопатичного твого? Да, я просто в шоці. І от з моєї точки зору настільки круто поєднуються гіпнотерапія і гомеопатія, поєднуються чому? Тому що і те, і те, воно, наче з точки зору того, до чого звикли люди, воно діє якимсь непояснюваним чином. там, да? І ще от дуже багато хто вважає, що в це треба вірити. Ти мені зараз розкажеш стосовно гомеопатії, наскільки треба в неї вірити, а я розкажу спочатку свій досвід, досвід гомеопатії. Це було дуже давно, ще певно, десь в 9 чи в 10 році я лікувалася гомеопатією. Я в, її, в неї не вірила. Я не вірила. Просто та проблема, яка в мене була на той період часу, це Ну, це інтимна проблема, але я скажу, бо в нас тут всі свої. Це були закрипи, з якими я жила з 12 років. І протягом 20 років на той період я приймала послаблюючі препарати кожного дня, кожного кожного божого дня я приймала таблетки. Я настільки вже зневірилась в те, що щось може допомогти. Ну Бо лікарі там були веселі, вони взагалі таке не лікують. Вони тільки рекомендують клізми або там чаї, там да якісь знову ж таки послаблюючи. І я пішла до гомеопата, і я не вірила, я просто робила те, що він говорить, і все. Мені було вже вже просто байдуже. І він сказав: терпи, нічого не їж, нічого не вживай, просто терпи. От терпи, скільки. Скільки скажу, стільки терпи. Я терпіла, я не знаю, скільки, може, днів 5 і вуаля все змінилося. І все змінилося настільки, що з тих пір вже пройшло скільки років. У мене ця проблема час від часу виникає, але я її регулюю харчуванням. Тобто вона не повертається до того складного виду вигляду, яким вона була тоді. Крім того я вилікувала свою собаку, а от вона взагалі не вірила. От, взагалі піпець не вірила. І в неї було, була дивна, ну, дивно, як це можна було вилікувати. У неї було розтяження м'язів. Вона стрибнула з дивану, розтягнула лапку, і той самий вомапат, якого я тоді лікувалася, він мені порадив їй дати препарат. І все, наступного ранку дитина була абсолютно жива і здорова, не вірила. От. То саме можна ж сказати і про гіпнотерапію, бо тут теж багато хто говорить: треба вірити, а я не вірю, та не треба вірити, можна і не вірити. Просто коли ти віриш, це краще. Будь-чому віра це дуже дуже потужний інгредієнт будь-якого зцілення, але в гіпнотерапії так само, якщо навіть немає віри, ми просто робимо певну роботу. Ми робимо перекодування, ми створюємо нові нейронні зв'язки. І тоді життя змінюється. А, тому от, будь ласка, розкажи ти про гомеопатію, як, ну, як взагалі, можливо, коротко, як ти до цього взагалі прийшла, можливо, теж якийсь цікавий в тебе був досвід, і ну і, і от все, що вважаєш за потрібне. так ну Прийшла я до гомеопатії. Таким же путем, и я буду на российской мове, бо мне не так зручнейшее. <свят> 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 у меня заболела дочка, она вот у нее был кашель, который не прекращался практически. Но это был не коклюш, это была не аллергия. То есть врачи никакого диагноза не ставили, но она постоянно кашляла. И это продолжалось в течение месяца. И я обошла всех врачей в городе Одессе и Киеве, и это ни к чему не привело. И мне посоветовали гомеопата, который ее вылечил в течение недели. И вся моя семья перешла к этому гомеопату на постоянное обслуживание, и потом он предложил мне обучаться у него. То есть мы с ним много беседовали о гомеопатии. Я обучалась у него, потом я поехала в Индию, там прошла курс классической гомеопатии, потом я поехала в Израиль. Четыре года я обучалась в Израиле. Гомеопатия такая наука очень обширная, ее нету одного курса, который можно было бы пройти и сказать, что вот я специалист, ее надо собирать по крупицам. Я училась везде, и в Греции есть Академия гомеопатии на острове Аланисас, в Румынии есть чудесный доктор Журш, я училась. Вот я по всему миру собирала эти крупицы. И сейчас я могу сказать, что я уже достигла какого-то уровня такого хорошего специалиста, и тем не менее, я не, не оставляю вот обучение, все равно оно продолжается. У нас в Одессе чудесное есть общество гомеопатическое, где мы регулярно собираемся, обсуждаем все новинки, выписываем там все журналы гомеопатические. Вот. Гомеопатия и гипнотерапия прекрасно вместе работают, потому что гипнотерапия снимает вот эти подсознательные, деструктивные программы, которые тормозят. И она ускоряет процесс исцеления, значительно ускоряет в разы. А гомеопатия работает на физическом уровне и на психологическом. То есть в гомеопатии мы подбираем конституциональный препарат. Он у каждого свой. На сегодняшний день в гомеопатии порядка 16 тысяч препаратов, ну, плюс-минус. И подобрать препарат, да, непросто. Но ну, есть компьютерные программы, есть сейчас чудесная литература, переведенная на наш язык. И, в общем-то, подобрать препарат сейчас реально. И если вы подбираете конституционный препарат, он решает вопросы полностью по организму в целом. Это не лечение одного органа. Да, там потянула лапу или собак, или там какой-то кашель, Симптомы убираются, да, э, полихрестами. Но в целом надо каждому человеку подобрать его конституциональный препарат, который будет работать на протяжении длительного времени. Вот мне, когда подобрали мой конституциональный препарат, он у меня работал больше 10 лет. То есть я вообще ни с чем никому не обращалась. Я его выпила, и я забыла, что существуют какие-то там болячки. Да, это же круто. Я тоже была произведена... Да, вибач, будь ласка, Говори, говори. Да, Просто вражена дійсно була, коли е, на той ще момент е, часу я звик звикла до того, що нам лікують хворобу. Да? А той лікар-гомопад мені пояснив, що ми не хворобу лікуємо. Тим більше, коли мова йде про якісь хронічні застарілі, стани. Ми лікуємо не хворобу, ми лікуємо людину. І саме тому були такі дивні питання, які нам здавалися там дивними, там да. Чи боїшся ти більше ж спеки, чи ти більше боїшся холоду, да? ну, начебто таке щось абсолютно нелогічне. І, до речі, так само в гіпнотерапії немає е, однакових рецептів. Якщо в тебе безплідність, наприклад, то в тебе точно була якась травматична подія в дитинстві, коли, наприклад, тато бив маму, а ти через це страждала. Ні, можуть бути настільки нелогічні. Події причиною того стану, що це все абсолютно суто, індивідуально, так само. Угу. А скажи, будь ласка, в чому твоя унікальність? Бо за стільки років я впевнена, ти удосконалюєш, і підхід в тебе якийсь свій певний є. да Яка унікальність, яка твоя ізюминка Унікальність в тому, що я об'єднюю ці два методи гоміопатію і е Плюс я занимаюсь, моя основная программа – это омоложение организма. То есть я делаю детокс-программы, я прописываю гомеопатию, которая омолаживает организм, плюс гипнотерапия. Организм омолаживается, снимаем какие-то деструктивные программы, которые мешали забеременеть. У меня в практике было ну, несколько Десятков, наверное, вот случаев, когда ко мне обращались по вопросу э, репродуктивной функции. И один только у меня случай, когда девочка не забеременела, и я очень переживала, мы с ней долго работали, и результата не было. Она от меня ушла, и я, я считала это как поражение. И мы с ней случайно встретились через несколько лет в городе, и она ко мне подошла и говорит, я вам так благодарна а я же так, ну, как-то мне неудобно стало. Я говорю, за что вы мне благодарны? Она говорит, за то, что я не забеременела, потому что я узнала, что мужчина, от которого я хотела тогда забеременеть, у него еще несколько семей, там, с детьми, и это вот просто счастье, что у нас с вами ничего не получилось. Mm -hmm. Ну, вот это вот те методики, которые, если вот оно вам не надо забеременеть от этого мужчину или в этот период жизни, вот оно вам этого и не даст. А если вы готовы, Якщо у вас все в порядку, воно оберіть то, що вам мешає, і ви забеременіть. Так, да, все правильно. Тому саме тому, от коли ми починаємо працювати з підсвідомістю, то не просто відбуваються якісь зміни в організмі, а дуже часто просто кардинально змінюється життя. І причому точно і завжди воно змінюється на краще. Змінюється і фінансова сторона життя, і змінюється і. Стосунки в парі, і люди навіть там бізнеси відкривають, все, що завгодно, може відбутися, просто через те, що ми починаємо працювати з якоюсь однією проблемою. Супер, а от скажи будь ласка, як от саме працює гомеопатія? І що і що це воно таке? Оці яких там крупіночки? Гомеопатические крупиночки они изготавливаются из растений, животных, минералов. Там нету практически материальной дозы, там идет информация. И я у человека собираю его симптомы, в том числе и модальности, вот то, что ты говорила, там, что ему больше нравится, какие у него симптомы, и по совокупности симптомов я выбираю препарат. И вот этот препарат, у него есть все вот эти симптомы, которые есть у человека. Угу. И он ему дает информацию, у тебя в организме такие-то, такие-то нарушения. И организм сам незаметно, причем для человека, человек сам не понимает, что у него раз, и прошла головная боль, она прошла мягко, не так, как и таблетки, которая просто отрубила чувствительность, она не убрала боль, вы ее просто не чувствуете, а боль-то осталась на самом деле. А тут организм, он убирает причину, почему эта боль появилась. Допустим, есть гомеопатия препарат, который убирает вот это сильное горе, когда кто-то умер или потерял разрыв в отношениях, тоже очень сильное бывает восприятие этой ситуации. И вот этот препарат, он убирает это чувство горя, чувство, что тебя бросили, там какой-то разрыв в отношениях. Ну, там в гомеопатии очень много препаратов практически на все случаи жизни, вот чтобы у тебя не случилось, есть препарат, который это снимет. Ну и плюс твоя конституция, которую ты принимаешь и которая сделает так, что у тебя в жизни особо ничего и случаться не будет. Вот и смотри, получается, что очень сильно похоже происходит своего рода перекодирование каких-то внутренних программ, правда же? Именно да. вот этой новой информации, которая пришла в виде этих крупиночек, точно по аналогии с тем, как мы работаем, сделаем в гипнотерапии мы приходим, мы находим ту программу, которая деструктивная, которая влияет таким образом, что разрушает жизнь, здоровье и таким вот образом влияет на реальность. И тоже перекодируем, перепрограммируем, создаем новые нейронные связи. Ну то есть можно себе только представить, насколько это мощная связка. Гомеопатия и гипнотерапия, они работают по сути одинаково, то есть они работают информацией, то есть энергией да, не каким-то физическим воздействием. Это же квантовая механика, квантовая физика. Это, ну, это высшие сферы, которые, ну да, непонятны. А всем понятно, да, как работает интернет. Почему мы сейчас, находясь за сотни километров, включили и смотрим на какой-то квадратненькой, квадратненькой, коробочки квадратненькой да, коробочке друг друга. Непонятно. Но мы этим пользуемся, и нам удобно. А люди, которым непонятно гомеопатия, гипнотерапия, почему-то осторожничают и даже не хотят попробовать. А вот почему не хотят попробовать? Потому что основная вообще программа, которая мощнейшая, которая колоссальным образом влияет вообще на принятие решений, это программа «Будь как все». Да? Потому что ну, так же правильнее, так же привычнее пойти к врачу, постоять там в какой-то очереди, 10 минут посидеть на приеме, там, где тебе ничего не сказали, просто выписали пачку каких-то рецептов, пойти на несколько тысяч купить лекарств, не помогло прийти снова. Ну, так привычней, да? А девочки, которые делают ЭКЗ, причем ЭКО, делают по 4 раза уже, и они каждый следующий раз все больше и больше стресса. Этот организм все больше и больше растерзан после каждого следующего раза. Они забывают про то, про колоссальный риск онкологии да, с каждым новым разом. И тем не менее, вместо того, чтобы принять решение пойти и попробовать что-то новое, они идут привычным путем, потому что есть программа «Быть как все». И так ну, Добавить, что гомеопатию, как и гипнотерапию, ее же не рекламируют. Ее, наоборот, закрывают везде, где только можно закрыть. Недавно в Англии закрыли госпиталь гомеопатический старейший. Гомеопатии больше 200 лет. Если бы она не работала, ее бы уже не было. Напомню, что королевская семья Англии лечится гомеопатией вся. И королева mm -hmm. давно умерла, она тоже лечилась гомеопатией. У них домашний гомеопат. И очень многие семьи элитные, они имеют своего гомеопата. Но при этом всем гомеопатия не рекламируется. Не так много хороших аптек по миру, где можно купить качественные препараты. Но хороший показатель Индия. Там гомеопатии лечатся 70% населения. 70%. Там очень много больниц гомеопатических, поликлиник и всего такого. И посмотрите, какой у них прирост населения при всей их, Нищете, бедности массовой, вроде бы как а да. И... какой-то там нормальной, и все равно у них население прирастает, и прирастает, и в целом они, я думаю, что здоровее нас. Потому да. что есть... Расскажи еще, пожалуйста, про свою программу «Эликсир молодости». Я думаю, это интересно точно всем. Понятно, что, как я себе понимаю, там идет полная очистка, полное оздоровление, а, соответственно, и ну, видновление всех функций, да, в том числе и репродуктивных. Но я думаю, даже хоть и девчата, которые нас будут смотреть, это ну, достаточно молодые девчата, там, от 28 там, до 40, возможно, лет, но я думаю, это ну, точно интересно будет всем. Расскажи, пожалуйста, детальнейше. Ну, прежде всего, это я стираю программы старения. Они закладываются нам с детства, неважно какого возраста. Жиночка, но программы старения у нее уже заложены. Потому что в детстве нам говорят, что вот до 40 вы выполняете определенную программу, там детей родили, на работу пошли, и вот где-то к 40 уже заканчивается и карьерный рост, и дети уже там где-то подросли более-менее. И женщина понимает, что уже идет старость. Потихонечку она вступает в свои права, потому что это программа. И она программирует себя на эту старость. Угу. И программирует с детства, общество. И я эту программу переписываю. Мы находим ее предназначение, мы находим, чем ей хочется заниматься, какие интересы истины ее, не навязанные обществом какими-то программами, кем-то из окружения, а тем, что именно чем она хочет жить, гореть, творить убираем программу старения, делаем детокс организма. Ну, человек начинает жить, жить для себя, жить в кайф. Естественно, если он находится в таком состоянии, то ничто ему не помешает забеременеть. Да, и с другой стороны, на самом же деле, ведь часто бывает такое, что женщине просто навязана эта программа материнства. И совершенно не каждая женщина прям обязана стать мамой некоторые вот даже после первой консультации со мной просто понимают, что ну, я не хочу. Это мои родители хотят, это общество хочет, а я не хочу. Это тоже прекрасный результат, потому что быть парой, которая не родила детей, это тоже абсолютно нормально, потому что это свобода воли, это свобода выбора. Ну, моя задача сделать женщину счастливой, здоровой, красивой, молодой. Если хочет она забеременеть, она забеременеет, если ей это надо. Если ей это не надо, она не забеременеет, но она это будет решать сама. И Нет. еще в моей программе предусмотрено устранение зависимостей от еды, от мучного, от сладкого. Там, может кто-то курит, кто-то пьет. У -у -у. Любые, это не имеет значения. Ну и убираем деструктивные программы, идем в счастье, в любовь. Угу, прекрасно. Ну, что ты скажешь? Обратись к нашим девочкам, пожалуйста, всем, кто будет нас смотреть. Ну, я призываю вас попробовать, хотя бы попробовать. Записаться на бесплатную консультацию, понять, в чем причина вашего бесплодия или просто не очень счастливой жизни, и попытаться что-то исправить. Все в ваших руках. А мы со своей стороны вам поможем. Отлично. Спасибо тебе большое. Но мне, например, было очень интересно и ценно узнать вообще все, что сегодня ты рассказала. Я думаю, вопросы, которые будут возникать, будут присылать нам в группе и, может быть, даже тебе в личное сообщение. Мы там оставим все данные. Ну и тогда, значит, ну, на сегодня все. Да, Хорошо, спасибо тебе большое за встречу. Спасибо, Вер. Пока-пока.